Сегодня у нас 14 октября, 6 часов утра, едем на рыбалку. Погнали. Усолка еще не проснулась. Ой. Вот мы на месте. Вот такой бережок. Интересный. Сзади лес. Сегодня ветра нету, классно. Сейчас будем измерять глубину. Вот наш эхолот. Включим. Так. Что у нас здесь глубины вообще нету? Это здесь мелко. Да, тут мелочь. Здесь совсем мелко. Здесь походу только купаться. Ну-ка, там что? О, 4 метра. Видно? И рыба есть. Рыба есть. Какая-то бровка. Прикольно. Вот мы здесь будем бросать. Так. 4,2, видите? Девять, 4,1, 4,2, 4,2, 3,9, 3,6. Ага, вот здесь бровка, да, начинается. Подъем. Ой, бля. Так, пока мы здесь положим. Так, начнем раскладываться.
Ой, ребята, ой, адреналин капец. Первая рыбка. Смотрите, какой. Офигеть. Я в этом году такого еще не ловил. О, ужас. Поймал на кукурузу. Ужас. Фух. Адреналин капец. Ну, удалась рыбалка сегодня. Уже. Так. Ой, надо достать сачок. Вот это да, ребятки. Какой красавица. Причем я его удочку только закинул. Поклевка была мощная. Так. Здесь мы насаживаем кукурузу. Что-то мне опять клипса вылетела. Да, 8, 8. Ох, хорошо.
Ух, ребята. Смотрите. Походу это ясь. Ребята, ясь. В натуре яся. Это вот на макуху. На макуху поебался. Какой зверь мощный. Фух. Сейчас надо его помыть. Сегодня не так холодно. Ну, костер — это хорошее дело. Ну что, время 11:30. Поймал 2 хорошие рыбки. Я прям доволен. Сейчас, наверное, пообедаю. Часик еще посижу, посмотрю, может что-нибудь еще клюнет. Сейчас у меня все 3 удочки на мирную рыбу. На судака у меня малька пока не получилось поймать, не знаю почему. Так что попробуем поймать еще раз езя. А чаек еще горяченький. Хорошо. Немножко можно согреться. Всем приятного аппетита. А я буду есть бутерброды. А вон к нам гости пожаловали. Видите, вон зверек черный. Норка, ласка, хорек. Вон. Побежал. Красавчик. Не знаю, попробую подальше. Паук закинуть. Нету малька почему-то сегодня. В прошлый раз ходил, было еще холоднее. Малек сразу попался.
Нету. Ну что ж, посмотрим сегодняшний улов. Есть, в принципе, чем похвастаться. Вот он, лещик. Красавец. И язик. Красавцы. Еще живые. Ой, надо их сейчас сфоткать. Вот живучая какая рыба. Все, поехали домой.
Сейчас направо. Комачеро. Эй! Сенокос еще идет. Еще вон трактора. Утром было тут темно и страшно. Сейчас классно. Котлованы. Интересно, здесь рыба-то есть, нету? Вон, смотрите, какие кругленькие стога. Все покосили здесь. Может.
Кто-то едет. Рыбаки, что ли? Домой. На-на-на-на. Едем мы домой. До Усолки доехали. Люди приходят просто так на пикник. На природу интересно.